Кони мчатся по буграм, топчут снег глубокий. Вот в сторонке Божий храм виден одинокий. Вдруг метелица кругом, снег валит клоками, черный вран, свистя крылом, вьется над санями. Вещий стон гласит печаль, кони торопливы, чутко смотрят в темную даль, воздымая гривы. В конце 1811 года, в эпоху нам достопамятную, жил в своем поместье Ненарадове добрый Гаврила Гаврилович Р. Он славился во всей округе гостеприимством и радушием. Соседи поминутно ездили к нему поесть, попить, поиграть по 5 копеек в бастон с его женою, а некоторые, чтобы поглядеть на дочку их, Марью Гавриловну, стройную, бледную 17-летнюю девицу. Она считалась богатой невестою, и многие прочили ее за себя или за сыновей. Марья Гавриловна была воспитана на французских романах и, следственно, была влюблена. Предмет, избранный ею, был бедный армейский прапорщик, находившийся в отпуску в своей деревне. Само по себе разумеется, что молодой человек пылал равную страстью, и что родители его любезной, заметя их взаимную склонность, запретили дочери о нем и думать, а его принимали хуже, нежели отставного заседателя. Наши любовники были в переписке и всякий день видались наедине в сосновой роще. Там они клялись друг другу в вечной любви, сетовали на судьбу и делали различные предположения. Переписываясь и разговаривая таким образом, они дошли до следующего рассуждения. Если мы друг без друга дышать не можем, а воля жестоких родителей препятствует нашему благополучию, то нельзя ли нам будет обойтись без нее? Наступила зима и прекратила их свидание. Но переписка сделалась тем живее. Владимир Николаевич в каждом письме умолял ее предаться ему, венчаться тайно, скрываться несколько времени, броситься потом к ногам родителей, которые, конечно, будут тронуты героическим постоянством и несчастьем любовников, и скажут им непременно: «Дети, придите в наши объятия». Наконец, Марья Гавриловна согласилась. В назначенный день она должна была не ужинать и удалиться в свою комнату под предлогом головной боли. Девушка ее была в заговоре. Обе они должны были выйти в сад через заднее крыльцо, за садом найти готовые сани, садиться в них и ехать за 5 верст от Ненарадова в село Жадрино, прямо в церковь, где уж Владимир должен был их ожидать. Накануне решительного дня Марья Гавриловна не спала всю ночь. Ужасные мечтания поминутно ее пробуждали. То казалось ей, что в самую минуту, как она садилась в сани, чтобы ехать венчаться, отец ее останавливал ее, с мучительной быстротою тащил по снегу и бросал в темное бездонное подземелье. То видела она Владимира, лежащего на траве, бледного, окровавленного. Он умолял ее дрожащим голосом поскорее с ним обвенчаться. Другие, безобразные, бессмысленные видения неслись перед ней одно за другим. Наконец она встала, бледнее обыкновенного и с непритворной головной болью. Отец и мать заметили ее беспокойство, их нежная заботливость и беспрестанные вопросы: «Что с тобою, Маша? Не больна ли ты, Маша?» раздирали ее сердце. Она хотела их успокоить, казаться веселою и не могла. Наступил вечер, подали ужинать. Сердце ее сильно забилось.
Дрожащим голосом объявила она, что ей ужинать не хочется, и стала прощаться с отцом и матерью. Они ее поцеловали и по обыкновению благословили. Она чуть не заплакала. Пришед в свою комнату, она кинулась в кресло и залилась слезами. Через полчаса Маша должна была навсегда оставить родительский дом, свою комнату, тихую девическую жизнь. На дворе была метель, ветер выл, ставни тряслись и стучали. Все казалось ей угрозой и страшным предзнаменованием. Маша окуталась шалью, надела теплый капот, взяла в руки шкатулку свою и вышла на заднее крыльцо. Метель не утихала, ветер дул навстречу, силясь остановить молодую преступницу. Кучер Владимира расхаживал перед оглоблями. Он помог барышне усесться, взял вожжи, и лошади полетели. Поручив барышню попечению судьбы и искусству Терешки кучера, обратимся к молодому нашему любовнику. Уже давно смеркалось. Владимир отправил своего надежного Терешку в Ненарадово своею тройкою и с подробным обстоятельным наказом, а для себя велел заложить маленькие сани в одну лошадь и один без кучера отправился в Жадрино, куда часа через 2 должна была приехать и Марья Гавриловна. Дорога была ему знакома, а езды всего 20 минут. Но едва Владимир выехал за околицу в поле, как поднялся ветер, и сделалась такая метель, что он ничего не взвидел. В одну минуту дорогу занесло, окрестность исчезла во мгле мутной и желтоватой, сквозь которую летели белые хлопья снега. Небо слилось с землей. Владимир очутился в поле и напрасно хотел снова попасть на дорогу. Лошадь ступала на удачу и поминутно то взъезжала на сугроб, то проваливалась в яму. Сани поминутно опрокидывались. Владимир старался только не потерять настоящего направления. Но ему казалось, что уже прошло более получаса, а он не доезжал еще до Жадринской рощи. Прошло еще около 10 минут, рощи все было не видать. Владимир ехал полем, пересеченным глубокими оврагами. Метель не утихала, небо не прояснялось, лошадь начинала уставать, а с него пот катился градом, несмотря на то, что он поминутно был по пояс в снегу. Уже более часа был он в дороге. Жадрино должно было быть недалеко. Но он ехал, а полю не было конца. Наконец в стороне что-то стало чернеть. Владимир поворотил туда. Приближаясь, увидел он рощу. Слава Богу, подумал он, теперь близко. Он поехал около рощи, надеясь тотчас попасть на знакомую дорогу или объехать рощу кругом. Но он ехал, а Жадрина было не видать. Рощи не было конца. Владимир с ужасом увидел, что заехал в незнакомый лес. Отчаяние овладело им. Он ударил по лошади, бедное животное пошло было рысью, но через четверть часа пошло шагом, несмотря на все усилия несчастного Владимира. Мало-помалу деревья начали редеть, и Владимир
выехал из лесу. Жадрина было не видать. Должно было быть около полуночи. Слезы брызнули из глаз его. Погода утихла, тучи расходились. Перед ним лежала равнина, устланная белым волнистым ковром. Ночь была довольно ясна. Он увидел невдалеке деревушку, состоящую из 4 или 5 дворов. Владимир поехал к ней. У первой избушки он выпрыгнул из саней, подбежал к окну и стал стучаться. Через несколько минут деревянный ставень поднялся, и старик высунул свою седую бороду. «Чё тебе надо?» «Далеко ли Жадрина?» «Жадрина? Недалече. Верст с 10 будет». При сём ответе Владимир схватил себя за волосы и остался недвижим, словно человек, приговоренный к смерти. «А отколь ты?» – продолжал старик. Владимир не имел духа отвечать на вопросы. «Можешь ли ты, старик, — сказал он, — достать мне лошадей до Жадрина?» «Какие у нас лошади?» – отвечал мужик. «Да не могу ли хоть взять проводника? Я заплачу, сколько ему будет угодно». «Постой, — сказал старик, — я тебе сына вышлю, он тебе проводит». Владимир стал дожидаться. Ворота заскрипели, парень вышел с дубиною и пошел вперед, то указывая, то отыскивая дорогу, занесенную снеговыми сугробами. «Который час?» – спросил его Владимир. «Да уж скоро рассвенет», – отвечал молодой мужик. Владимир не говорил уже ни слова. Пели петухи, и было уже светло, когда достигли они Жадрина. Церковь была заперта. Владимир заплатил проводнику и поехал на двор к священнику. На дворе тройки его не было. Какое известие ожидало его! Но возвратимся к добрым ненарадовским помещикам и посмотрим, что у них делается. А ничего. Старики проснулись и вышли в гостиную. Подали самовар, и Гаврила Гаврилович послал девчонку узнать от Марьи Гавриловны, каково ее здоровье и как она почивала. Девчонка воротилась, объявляя, что Марья Гавриловна почивала де дурно, но что ей де теперь легче, и что она де сейчас придет в гостиную. В самом деле, дверь отворилась, и Марья Гавриловна подошла здороваться с папенькой и маменькой. День прошел благополучно, но в ночь Маша занемогла. Послали в город за лекарем. Он приехал к вечеру и нашел больную в бреду. Открылась сильная горячка, и бедная больная 2 недели находилась у края гроба. Никто в доме не знал о предположенном побеге, но Марья Гавриловна сама в беспрестанном бреду высказывала свою тайну. Однако ж ее слова были столь несообразны ни с чем, что мать, не отходившая от ее постели, могла понять из них только то, что ее дочь была смертельно влюблена во Владимира Николаевича, и что, вероятно, любовь была причиной ее болезни. Она советовалась со своим мужем, с некоторыми соседями, и, наконец, единогласно все решили, что, видно, такова была судьба Марьи Гавриловны, что суженого конем не объедешь, что бедность не порок, что жить не с богатством, а с человеком и тому подобное. Положили послать за ним и объявить ему неожиданное счастье, согласие на брак. Но каково было изумление ненарадовских помещиков, когда в ответ на их приглашение получили они от него полусумасшедшее письмо. Он объявлял им, что нога его не будет больше в их доме, и просил забыть о несчастном, для которого смерть остается
единою надеждою. Через несколько дней узнали они, что Владимир уехал в армию. Это было в 1812 году. Долго не смели объявить об этом выздоравливающей Маше. Она никогда не упоминала о Владимире. Несколько месяцев уже спустя, нашед его имя среди отличившихся и тяжело раненых под Бородиным, она упала в обморок и боялись, чтобы горячка ее не повторилась. Однако, слава Богу, обморок не имел последствий. Другая печаль ее посетила. Гаврила Гаврилович скончался. Оставя ее наследницей всего имения. Но наследство не утешало ее. Она разделяла искренно горесть бедной Прасковьи Петровны, клялась никогда с нею не расставаться. Обе они оставили Ненарадово, место печальных воспоминаний, и уехали жить в Венское поместье. Женихи кружились и тут, около милой и богатой невесты. Но она никому не подавала и малейшей надежды. Владимир уже не существовал. Он умер в Москве накануне вступления французов. Память его казалась священную для Маши. По крайней мере, она берегла все, что могло его напоминать. Книги, им некогда прочитанные, его рисунки, ноты и стихи, им переписанные для нее. Соседи, узнав обо всем, дивились ее постоянству и с любопытством ожидали героя, долженствовавшего, наконец, восторжествовать над печальной верностью этой девственной Артемизы. Между тем, война со славою была кончена. Полки наши возвращались из-за границ, народ бежал им навстречу, музыка играла тирольские вальсы и арии Жаконда. Офицеры, ушедшие в поход еще отроками, возвращались, возмужав на бранном воздухе, обвешанные крестами. Солдаты весело разговаривали с собой, поминутно вмешивая в речь немецкие и французские слова. Время незабвенное, время славы и восторга, как сильно билось русское сердце при слове Отечества, как сладки были слезы свиданий. Женщины, русские женщины были тогда бесподобны. Обыкновенная холодность их исчезла. Восторг их был истинно упоителен, когда, встречая победителей, кричали они «Ура!» и в воздух чепчики бросали. Кто из тогдашних офицеров не сознается, что русской женщине обязан он был лучшую, драгоценнейшей наградой? В это блистательное время Марья Гавриловна жила с матерью в Венской губернии и не видала, как обе столицы праздновали возвращение войск. Но в уездах и деревнях общий восторг, может быть, был еще сильнее. Появление в сих местах офицера было для него настоящим торжеством, и любовнику во фраке плохо было в его соседстве.
Мы уже сказывали, что, несмотря на ее холодность, Марья Гавриловна по-прежнему была окружена искателями. Но все должны были отступить, когда явился в ее замке раненый гусарский полковник Бурмин с Георгием в петлице и с интересной бледностью, как говаривали тамошние барышни. Ему было около 26 лет. Марья Гавриловна очень его отличала. Нельзя было сказать, чтобы она с ним кокетничала, но поэт, заметя ее поведение, сказал бы: если это не любовь, то что же? Бурмин в самом деле был очень милый молодой человек. Он имел именно тот ум, который нравится женщинам. Ум приличия и наблюдения безо всяких притязаний и беспечно насмешливый. Поведение его с Марьей Гавриловной было просто и свободно. Но что бы она ни сказала и что бы ни сделала, душа и взоры его так за нею исследовали. Он казался нрава тихого и спокойного, но молва уверяла, что некогда был он ужасным повесою, и это не вредило ему во мнении Марьи Гавриловны, которая, как и все молодые дамы вообще, с удовольствием извиняла шалости, обнаруживающие пылкость и смелость характера. Более его нежности, более приятного разговора, более интересной бледности, более перевязанной руки, молчание молодого гусара более всего подстрекало ее любопытство и воображение. Она не могла не сознаваться в том, что очень ему нравилось. Вероятно, и он своим умом и опытностью мог уже заметить, что она его отличала. Каким же образом? До сих пор не видела она его у своих ног и не слыхала его признания. Это было для нее загадкой. Подумав хорошенько, она решила, что робость была единственной тому причиной, и положила ободрить его большей внимательностью и, судя по обстоятельствам, даже нежностью. Ее военные действия имели желаемый успех. Во всяком случае, Бурмин впал в такую задумчивость, и его черные глаза с таким огнем останавливались на Марье Гавриловне, что решительная минута казалась уже близка. Прасковья Петровна сидела однажды одна в гостиной, раскладывая гран-пасьянс. Как Бурмин вошел и тотчас осведомился о Марье Гавриловне. «Она в саду», — отвечала старушка. «Подите к ней, а я вас буду здесь ждать». Бурмин пошел, а старушка перекрестилась и подумала: авось дело сегодня и кончится. Бурмин нашел Марью Гавриловну у пруда под ивою, с книгой в руках, в белом платье, настоящей героиней романа. После первых вопросов Марья Гавриловна нарочно перестала поддерживать разговор, усиливая таким образом взаимное замешательство, от которого можно было избавиться разве только внезапным и решительным объяснением. Так и случилось. Бурмин
чувствуя затруднительность своего положения, объявлял, что искал давно случая открыть ей свое сердце и потребовал минуты внимания. Марья Гавриловна закрыла книгу и потупила глаза в знак согласия. «Я вас люблю», — сказал Бурмин. «Я вас люблю страстно». Марья Гавриловна покраснела и опустила голову еще ниже. Я поступил неосторожно, предаваясь милой привычке видеть и слышать вас ежедневно. Теперь уже поздно противиться судьбе моей. Воспоминания об вас, ваш милый, несравненный образ отныне будут мучением и отрадою жизни моей. Но мне еще остается исполнить тяжелую обязанность, открыть вам ужасную тайну и положить между нами непреодолимую преграду. Она всегда существовала, с живостью воскликнула Марья Гавриловна. Я никогда не могла быть вашей женой. Знаю. Отвечал он ей тихо. Знаю, что некогда вы любили, но смерть и 3 года сетований, милая, добрая Марья Гавриловна, не лишайте меня последнего утешения. Мысль, что вы согласились бы сделать мое счастье, если бы... Молчите, прошу вас, молчите, вы терзаете меня. Да, я знаю, я чувствую, вы были бы моею, но я несчастнейшее создание. Я женат. Марья Гавриловна взглянула на него с удивлением. Я женат, продолжал Бурмин. Я женат уже 4-й год и не знаю, кто моя жена, где она и суждено ли мне свидеться с ней когда-нибудь. Что вы говорите? Воскликнула Марья Гавриловна. Как это странно! Продолжайте, прошу вас. Я расскажу после, но продолжайте, сделайте милость. В начале 1812 года, сказал Бурмин, я спешил в Вильну, где находился наш полк. Приехав однажды на станцию поздно вечером, я велел было поскорее закладывать лошадей, как вдруг поднялась ужасная метель, и смотрители-ямщики советовали мне переждать. Но я поехал в самую бурю. Ямщику вздумалось ехать рекой, что должно было сократить нам путь 3 верстами. Берега были занесены. Ямщик проехал мимо того места, где выезжали за дорогу. И таким образом очутились мы в незнакомой стороне. Буря не утихала. Я увидел огонек и велел ехать туда. Мы приехали в деревню. В деревянной церкви был огонь. Церковь была отворена, за оградой стояло несколько саней, по паперти ходили люди. «Сюда! Сюда!» — закричало мне несколько голосов. Я велел ямщику подъехать. «Помилуй, где ж ты замешкался?» — сказал мне кто-то. «Невеста в обмороке! Поп не знает, что делать! Выходи ж скорее!» Я молча выпрыгнул из саней и вошел в церковь, слабо освещенную 2 или 3 свечами. Девушка сидела на лавочке в темном углу церкви, другая терла ей виски. «Слава Богу!» — сказала эта. «На силу вы приехали! Чуть было вы барышню не уморили!» Старый священник подошел ко мне с вопросом. «Прикажете начинать?» «Начинайте! Начинайте, батюшка!» — отвечала я рассеянно. Девушку подняли. Она показалась мне не дурна, непонятная, непростительная ветренность. Я стал подле нее. Священник торопился. 3 мужчин и горничная поддерживали невесту и заняты были только ею. Нас обвенчали.
«Поцелуйтесь», сказали нам. Жена моя обратила ко мне бледное свое лицо. Я хотел было ее поцеловать, но она вскрикнула: «Ай! И не он! Не он!» И упала без памяти. Свидетели устремили на меня испуганные глаза. Я повернулся, вышел из церкви, бросился в кибитку и закричал: «Пошел!» «Боже мой! Боже мой!» — закричала Марья Гавриловна. «И вы не знаете, что сделалось с бедную вашей женою?» «Не знаю», — отвечал Бурмин. «Не знаю, как зовут деревню, где венчался. Не помню, с какой станции поехал. В то время я так мало полагал важности в преступной моей проказе, что, отъехав от церкви, заснул и проснулся на другой день поутру на 3-й уже станции. Слуга, бывший тогда со мною, умер в походе, так что я не имею и надежды отыскать ту, над которой подшутил я так жестоко и которая теперь так жестоко отомщена». «Боже мой! Боже мой!» — сказала Марья Гавриловна, схватив его за руку. Так это были вы? И вы не узнаете меня?» Бурмин побледнел и бросился к ее ногам.